Жили-были бабушка-старушка, внучка-хохотушка, курочка-клохтушка и мышка-марушка. Каждый день ходили они за водой. У бабушки были ведра большие, у внучки поменьше, у курочки с огурчик, у мышки с наперсточек. Бабушка брала воду из колодца, внучка из колоды, курочка из лужицы, а мышка из следа от поросячьего копытца. Назад идут, у бабушки вода трех-плех, у внучки трех-плех, у курочки трех-трех, плех-плех, у мышки трех-трех-трех, плех-плех-плех. Вот раз наши водоносы пошли за водой. Воды набрали, идут домой через огород. А в огороде яблонька росла, а на ней яблоки висели. А под яблонькой зайка сидел. Налетел на яблоньку ветерок, яблоньку качнул, яблочко хлоп и зайке в лоб. Прыгнул зайка да прямо нашим водоносам под ноги. Испугались они, ведра побросали и домой побежали. Бабушка на лавку упала, внучка за бабку спряталась, курочка на печку взлетела, а мышка под печку схоронилась. Бабка охает: «Ох, медведище меня чуть не задавил». Внучка плачет: «Бабушка, волк-то какой страшный на меня наскочил». Курочка на печке кудахчет: «Ко-ко-ко, лиса ведь ко мне подкралась, чуть не сцапала». А мышка из-под печки пищит: «Котище-то какой усатый, вот страху я натерпелась». А зайка в лес прибежал, под кустик лег и думает: «Вот страсти-то, четыре охотника за мной гнались, и все с собаками, как только меня ноги унесли». Верно говорят: у страха глаза велики, чего нет, то и видят.